Сегодня будем убирать скрип дверных резинок. Для этого нам понадобится смазка силиконовая. Она рублей 200-250 стоит. Обычные влажные салфетки и обычная тряпка. Все. Ну что, приступим, погнали. Сначала нам понадобятся влажные салфетки, либо тряпка с водой мокрая, короче, без разницы. Надо протирать резинки. Берем влажную салфетку и начинаем протирать эти резиночки. Протираем от пыли. А то иногда бывает, едешь по кочкам, и они начинают скрипеть, эти резинки. Может, старые, уже все, хана им. Ну ничего, сейчас посмотрим, попробуем. О, какая грязь. О. Уже старый, что, машине. Сколько она? 2008 года. Практически 13 лет уже. Конечно, тут уже они и рассохлись, и пересохлись, и все уже. Вот, грязь какая. Так, отлично. Теперь просто берем насухо. Так, немножко насухо протираем. Так, и берем смазку. Стряхнули. Так, и... побольше. И начинаем их смазывать. Протираем тщательно. Тщательно протираем, чтобы все было хорошо. Так. И теперь с этой стороны. Так, я еще. Так, ну что? Все, и даем высохнуть. Все, и даем высохнуть. Сейчас она как раз проветривается. Погодка теплая и солнечная. Так, ну и получается также, блин, с каждой из дверей мы делаем. Все, мы одну дверь сделали. Сейчас еще по всем дверям пройдемся. Здесь, тут. Еще хочу в багажнике тоже вот это вот сделать, чтобы нормально было. Так что всем спасибо за просмотр. Ставим лайки, подписываемся, комментируем. Всем пока.